Сейчас расскажу и покажу, как можно проверить самостоятельно окна дома. Для этого нам понадобится листик бумажки формата А4, открывается створка, залаживается листик бумажки между рамой и створкой и закрывается окошко. И тянется. Если листик не выходит, значит все хорошо. Такой тест нужно провести в нескольких точках по периметру окна. Если где-то листик будет выходить со свистом, обратите в этом месте внимание, потому что будет продуваться зимой.